мне у Господа Христа, ему хвалою пение наполнены уста, сердечки наши детские, живой для духа дом, как ясли вифлеемские, Христу мы отдаем, как елочки зеленые, мы хотим мы вечно жить. Господ и Господом спасенные всегда ему служить. Аминь. Покой. Снова праздник Рождества дарит радость всем оно. Это чудо из чудес, Божий Сын пришел с небес. Снова праздник Рождества дарит радость всем оно. Это чудо из чудес, Божий Сын пришел с небес. Пастухи спешат туда, ангелы поют там песни, мудрецов ведет звезда. И спустя тысячелетия Рождество царя царей дарит людям на планете счастье, радость и покой. Родился мальчик ночью во дворце, наследник, царский сын, его так ждали. У матери улыбка на лице, и женщины младенца пеленали. Весть о рождении нового царя все царство облетело очень скоро, как ярко во дворе огни горят, и радостью наполнен царский город. А к дому и из уст уста родился сын, и днем и трубы зазвучали, и днем рождения праздничным днем стал, и люди сынова царского встречали. Ворожденный мальчик сладко спал, был неразбуженный, музык звучали, все ликовали, и никто не знал, что этот царь был царь ненастоящий. Никто не знал, что в городе другом другой родился мальчик ночью этой. Но не было там Хрущев под рукой, ни музыки там не было, ни света. Штурской фитилек свечи горел, младенец материнских был обятен. Родился мальчик ночью царь царей, Господь творец сиеный сей создатель. Все это было не во дворце, и даже не в простом обычном доме. Ребенок спал с улыбкой на лице в хлеву, где скот держали на соломе.
И матери никто не помогал. Она сама Мадленцу спинала и нашла малыша, качала на руках и тайну о его рождении знала. Свершались этой ночью чудеса. Звезда над хлевом тем остановилась, и музыка гремела в небесах, и ангельское воинство явилось. Родился мальчик ночью на земле. Дитя любое точно так родится. Ну, во хлев спешили пастухи с полей, чтобы младенцу низко поклониться. И пусть почти никто о том не знал, что настоящий царь рожден был в яслях. И пусть не кружевах младенец спал, и пусть звезда над хлевом тем погасла. И пусть прошло с тех пор сотен лет, и помнит мир о Рождестве скромном. День Рождества проходит по земле, во дворцах и уголках укромных. То имя царское слетает с уст, которое в первых прозвучало. Родился мальчик Иисус, царь всех царей и всех начал начал. Живем перед вторым пришествием Христа, и на часах земли почти уж полночь. День за днем последним может стать, весь мир сегодня ожиданием полон. Сдыхают люди, всякий человек, предчувствуя конец, душой томит, друг другу говоря, прошли не век, и что-то обязательно случится. Тот, чья душа Христу принадлежит, без страха утро новое встречает, с Иисусом будет вечно жить, и христиане все об этом знают. Взгляни, под стрелки на твоих часах, минута за минутой, быстро мчаться, и очень скоро там на небесах допишется последняя страница. День благодати близится к концу, уже не день, а может быть мгновение. Приди теперь к небесному Отцу, склонись пред Иисусом на колени. Он при
грехов.